я упомянула, которую вы видели, очень перекликается, по-моему, с одной из Катюшиных песен. Кать, пой нам, пожалуйста, песню про огуречек, а? Рос на грядке маленький огурчик. Рос-рос и вырос в огромный огурец. Он покрывался большими пузырями. Он превратился в нечто что-то вроде. А вдруг это открытие в природе? А может, это просто так, уроди? Может быть, на нем природа отдыхает, но все-таки, скорее всего, страдает. А может, это огурец мечтает и арбузом себя ночью представляет. Так раздулся, что теперь только кричи. Ты лежи зеленой тихо и молчи, а то приедут за тобою москвичи, продадут тебя и купят кирпичи, и построят вот на этой грядке дом, и зальют вокруг безжалостно бетон, обязательно поставят телефон и, конечно, марки Sharp магнитофон. Берегите зеленые насаждения.